Здрасте, друзья мои. Ну, пока пошел, камеру взял, вышел. И голуби скинули. И Яшку потерял. Что-то Яшка ушел. Не стоит он. Бедолага не стоит. Это вот мелочи сегодня тренирую. Прям вот хороший ветер. Вчера был ветер хороший. Всех небо. Ладно, подождем. Может, еще вернется. Вот, а по одному идут. Ну, попыхтел, ушел. Думал, не будет атаковать, но решился. Ладно, поставь на паузу. Так, что-то, по-моему, Яшка обиделся опять. Ну, там наверху есть голуби, которые чуть постарше. А, ну, там, это, по-моему, то ли борода, что ли, кто. А тут мелочевка вся. Они летают по-разному. Вот здесь два шпингалетика. Один такой мраморненький, разноцветный такой. Второй такой белокрылый. Это от того голубя, который во время операции, от шоколадного голубя. А мать обу. Ни отца, ни матери нету. А я их все равно гоняю. Не маточник, кровь сохранять, а гоняю. А вон там Яшка один. Большой. А он там парит. Ну, это орел. Ничего страшного нет. Ветер такой давыщий, он даже кулак замотал на это. Тоже неплохой ветер. Но тренировочный, необходимый. Сейчас. Да, тут еще такой красненький, битенький, маленький. Вообще масюсенький, но летит там. И от кофейного такой красивый челенок будет. Он на земле выглядит битенький, но в небе покажу, какая красота. То есть голуби, которые печать шеи, отрезной хвост, не всегда они в небе красиво выглядят. На земле, а в небе вот именно вот эти битенькие, они опять приподнимаются, походу побежку опять пойдут. Поставим на паузу. Хотя погода как бы не летная. Вон толпой мелочь летит. Поставим на паузу. Да, пошли вверх, и резко скину, а вон он орел. Вот он орел парит. Но это мелочь, они должны бояться от орла. Конечно, орел им ничего не сделает, но бояться они должны. Вот он парит. А Сапсан ушел. Так поатаковал и ушел. Ну, скидывай. Сейчас куда они ушли. Скидывайте. А вон они. Вон они. Спокойно держится, хотя ветер секунду ветер, ну держится. И тут в основном пищал. Вот он белокрыленький. Вот смотрите, какая красота. В небе просто чудо. Красивее ничего не придумать. Ну вон там же та хвостом, но ничего интересного. Понимаете? Красота в небе должна быть. В небе. Даже по внешнему красивый голубь. Он в небе должен быть. Вот сейчас, видите, рассыпались. Скинули вниз. И рассыпались. Белокрыленький. Чудо-то моя. Чудило. Вот. Оп, и еще и на жопу садится. Ну, вы знаете, размер это.
Шпингалетики мои. Шпингалетики. Взрослых, по-моему, я опять потерял. Там Чиль старый, по-моему, и это, Бородач, по-моему, выскочили. Вот, резко, видите, как скинули вниз теперь. То были наверху, то внизу. Сейчас могут, да, смогут сесть, могут уйти опять. Они сами решают. Я за них не решаю. Я пойду, наверное, со двора там они. Вот один отдельно херачит. Это, по-моему, даже и чужак. Да, по-моему, чужак. Да, чужак, это не мой голубь. И бой еще и в ленту. Сейчас скажут, как бой в ленту не мой. Но у него полет совершенно другой. И полет другой. Сейчас сядет, покажу. А он, скорее всего, сядет. Ну что, он похож был на этого. То ли на пакистанца, то ли на головастика. Ай, вот их не вижу взрослых. Ладно, поставим на паузу. Да. Ну, сейчас, скорее всего, уже пойдут на посадку они. Скорее всего. И ветер чуть стих. Утро ветер был намного сильнее. Ну да, тот бить этот такой, то ли пакистанец, то ли головатый, и пахнет нахерачит. Оп. Хотя летит один, ну, в принципе, он не должен летать один, он в чужом месте. Он же не у себя в голубятне. Вот они, ну, что-то, по-моему, опять приподнимается. По-моему, опять приподнимаются. Или хотят. Но еще никто не упал. Из Пешавы даже никто не упал. Сейчас я просто хочу в небе зацепить красоту. Вот. Что она, не знаю, получается или не получается у меня. Но в небе красиво. Вот эти битенькие голуби, они в небе намного красивее смотрятся. Ну, я как бы в руках недавно показывал вот эту красную песчанку. А, когда Олег приезжал, я показал. Из Челябинска. Я говорю, смотри, тут смотришь вроде ничего. Но когда в лету, когда с руки выпустил, увидели, какой красивый хвост. Ну, совершенно другая картина. Ладно, поставим на паузу. Нет, старый Чиль тоже здесь. Старый Чиль тоже здесь. Этот опять вверх пошел чужак. Одного. Значит. Они, эти опять, по-моему, поднимаются. Не хотят садиться. Поставлю на паузу, подожду. Не хотят еще. Садиться еще не хотят. Он это что-то дикарем пошел. Ну, это, по-моему, сверху попиздил. Пошел. Опять поднимается. Ладно, я за сигаретами. У меня же сигареты закончились. Да, жалко, обзора нет. Еще и солнце мешает. Сейчас потянуть максимально. И попробовать зацепить. Попробую зацепить. Вот он снизу. Видите, какой красивый членок. Ой, один. Чудо просто. Ну, тот
Он скинул, чужак идет ко мне. Вот, скинул. Эти тоже скинули. Низко-низко. Ну, чудаки, покажитесь ближе. Беленький, который... Чужак, кстати, вот этот от Чернохвостого, который для тебя оставил. Белый. Не знаю, кто там будет. Голубь. Вот она одна сейчас наверху. Оп. Блин, наверное, туда. О, видите, какие хвосты красивые. Рояль хвост. Он 1000 раз красивее, чем черный хвост. Блин, даже жалко, солнце не дает мне. Потом снимать. Попробуем. Вот. Вот попробуем. Это ж, по-моему, пасторши. Чего ж ты не бьешь, дурень? А, ну вот чужак. Вот с этим уже. О, видите, какой хвостик. Обалденно. У красненького тоже. Сейчас. Вот он, витенький. Блин, даже почему у меня обзора нет? А, вот она, видите. Чудо просто, а не хвост. Здесь не дают мне. Там дерево мешает, здесь солнце мешает, блин. Ладно, подождем. Ну вот. То пошел вниз. Подождем. Ну, двое уже сели. По-моему, уже хочет на посадку идти. Ой, там красиво. И белокрылый, и второй. В небе смотрится чудесно. А самое интересное, их ни с кем не спутаешь. Их не спутаешь. Видите? Красота просто. Да. Ну, я не знаю, камеру я цепляю, не цепляю их. То есть я-то сам-то вижу. Вон, другой теленок белокрылый такой. Они себя в небе всегда показывают. Вот такая птица всегда себя в небе показывает. Что по летным-бойным качествам она всегда превосходит мастевую птицу. Что по красоте в небе. В этом. Второй этаж с роял хвостом. Каранджан, ну роял хвост знаешь, кто это такой. Это твой чудо. Вот он грудь намазал. Это кареновские пескунчики. Вот это такой. Мраморашея такой. Шахматный хвост. Красивый. Ну, в принципе, он и на земле тоже красивый. Ничего не скажешь. Такой необычный. Такой необычный. Вот тут мраморненький пескунчик от шоколадного. Я забыл. Вот, у которого одна сторона такой темный мрамор, другая сторона серебристый такой, светлый мрамор. О, видите, даже пакетики летают у нас. Мусор поднимает. Вот сейчас, если был бы ветер подъемный, вот этот пакетик пошел бы летать вверх, точку бы пошел. Да, по-моему, что-то они хотят садиться. Поставим на паузу, подождем. Вот это чудо пошел на посадку, видите? Какая чудо.
Разве это не... Блин, да что ж ты так бегаешь от меня, дурин? Ну иди спокойно садись. Ой, там, видите? Хвостик какой изумительный. Обиденький. Акбашик. Зато в небе выглядит красиво. Это, опять сорвался, пошел летать. Оп, оп, оп. Да ты чего? Что-то увидели, что ли? Туда пошлите. Вот, поставим на паузу. Вот опять идет на посадку. Вот он опять идет на площадку. Это от красного голубя, по-моему. Да. Ой, это мое чудо. Поставим на... Вот эти. Ну, это чиль. А вот чужак летит. Вот дом лежит. Кареновский. Такой черно-белый хвост. Рояль, шахмат, мрамор. Как хотите назовите. Мы называем их шахматными хвостами. Черный, белый, ну, либо сизый. Ну, у него как бы не черно-белый, по-моему, а сизо-белый. А, не, черно-белый. Сизо-белый у другого. Сизо-мраморный у другого пискуна. Вот этот мраморненький. Вот видите, друзья мои, невзирая на то, что нету ни отца, ни матери, а все равно я и гоняю. Потому что, ну зачем красивый голубь, который летать не будет? И не важно, с-под каких родителей. Да, родители были бомба. А, вон он. Белокрылый, белохвостый, это, да, белоголовый, белохвостый орел. Вот он летит. Как это? У него крылья большие, он хорошо обнимает. Голубь. Когда, говорит, крылья открывает, то голубь не может убежать от него. Понимаете? Вот, оказывается, есть еще такое. А мы об этом даже не знаем. Не хотят садиться, поставлю на паузу. Вот он, чужак, опять как идет. Блин, попал, походу, не знает, куда уйти. Вот этот мраморный, такой челята чубатенькие тоже. Это мелочь. Сегодня вот мелочь в основном. Поднял под ветер. Вот он, мраморненький, девчоночек. Красавец. Я стал в угол, чтобы как бы ветра не было слышно, но теперь он есть, неплохой. Вот он, это мое чудо. Это мое чудо, видите? Вот он красивый. Вот он. Каранджан, а вот роял хвост, это тюй. Вот он. Грудь зеленый мазалый, чтобы... Потому что с такими хвостами немного есть. Ну разве это не чудо? Разве это не чудо? Чудо. Вот такие желтохвостые, желтощие. Подожди. Это вот отчиленка тоже. От дочки рыцаря и отчиленка. Ой. Такой тоже мраморненький вышел там. Желтый чил, мраморный чил. Оп, чудаки. А тут старый чиль с ними. И, по-моему, стариковский сын тоже выскочил. С детьми повозиться. Вот. Ну, вот он. Такой
Это либо головатый такой темный, либо пакистанец. Ну, как Тедди. Но Тедди они как бы не бьют, такие темноголовые пакистанцы. Это, скорее всего, из подголоватых там голов. Опять приподнимается, по-моему, да? Опять. Это вот одна сторона такая. Темный мрамор, светлый. Вот он. Видите, каких размеров. Пыщат, пыщат. Ну, учитывая, что 20 минут снимают, 20 минут с такими... А, нет, это от белокрылого голубя. Арманджан, это от белокрылого голубя. У тебя чили. Кстати, одногнездка его, вот этот желтенький, красивый был, по-моему, да. Такой желтый, белоклювый, красивый. Вот выезжал, выкидывал, одна гнездка не прилетел. А вот он прилетел. Видите? Ну разве это не чудо? Смотрите, какой хвостик. Какой хвостик. Видите, что-то, по-моему, опять рассыпались вроде. Ну что-то уже... Даже через летать не может. Жалесть. Давай сюда. Вот он, красота в небе. Видите, когда хвост раскрывает, это сказка. Да что ж ты так бегаешь? Ты что ж так бегаешь, чудо? Вот красота. Да, что-то... А, вон они. Это тоже. А, там еще один копчик. Ну, это стариковский сын. Один копчик. Высоко. Сейчас вот этот будет на хвост падать с шахматным хвостом. Вот. Падает. Ну, это еще будет перелинять чилят. Вот эти. Ну, сейчас опять кое-какие мелочевки сядут. Остальные опять попрут. Ну, чудо. Ну, смотрите, какой маленький, как наяривает. Как скворец. Оп, и переворачивается. Вот такого же размера и там. Да что ж ты на Христа сел, дурачок? Иди, на Христа сесть. Ну, это такой здоровенький. И шахматным хвостом. Он один был очень хорошо как. А это вот от белого кольца. Голубки, черные голубки, белое кольцо. И это тоже кот оформил уже. Шоколадный чили, отец. Вот там из моих, по-моему, белых раньше это тот. Вот смотрите, какая красота. Сходу узнаешь голуби в небе. Они красили, ничего не надо. Вон он, опять орел. Слушай, смотрите, какие размеры. Видите? Молочные хвосты.
Размер, смотрите. Ну, это запись у меня 25 минут, но это ж не 25 минут. Во-первых, я начал, когда их уже копчик атаковал. Снимайте. Опять сорвался. Чуп-чуп-чуп-чуп-чуп. Ну, это старый чин уже. Это классика. Это классика. Тоже больше 10 лет живет голубь. Маточник. И постоянно в небе. Как же он так по-любому копчик берет? Кто-нибудь объяснит? Сколько у меня хищников? Не дай бог у кого-нибудь даже 10-ую часть. Столько хищников видит в небе. Ну, жрет же. Ну. Чудо ты, чудо. Ну, пошел. Откроем дверь, пустите тоже выйдут. Вот, что ж, всех я выпустил, а этих нет. Ой, голубят не побежал. Голубят не. Бандит, иди гоняй. Ай, бандит. С молочных хвостом садится. О, шпингалетик аж задохнулся. Там уже постарше становились, поэтому треск слышно. Поэтому треск слышно. Вот так голуби должны сорваться и идти в лед, друзья мои. Не надо ни камни кидать, ни петарды взрывать, ни квадрокоптеров под них подгонять, а просто выпустили и пошли. Здесь молодых тоже. Полчаса вышло, достаточно. Думаю, достаточно. Ну, он черный, он чубатый, который стал, вот он пошел. Вот он там уже. Скоро облака, и скоро опять ничего не увидим. Так что удачи всем, ясного неба, хорошей птички.